Сегодня мы приехали к вам рассказать вам об Азовском движении. О движении, которое реально может навести порядок в этой стране. Мы в этом уверены, потому что это движение, которое доказало свой патриотизм не простым словом, не красивыми лозунгами, не красивыми фразами, а реальным делом. Все мы в начале войны взяли в руки оружие и поехали на восток отстаивать целостность и независимость нашей страны. Расскажу вам нашу историю с самого начала. В 2014 году, когда началась война на Донбассе, так называемая то именно мы, молодые ребята, патриоты, добровольцы, добровольно взяли в руки оружие и поехали на фронт, поехали на восток защищать целостность и независимость нашей страны от врага. Так появился добровольческий батальон, а затем и полк Азов. По приезду сюда, в наши родные города, мы увидели тот хаос, который, к сожалению, здесь происходит. И решили не сидеть дома сложа руки, не сидеть зря, а создать общественное гражданское движение. Так появился по всей Украине гражданский корпус Азов. Гражданский корпус Азов существует уже практически год. И за этот год сделана уже колоссальная работа. Колоссальная работа для поднятия патриотизма украинского духа в нашем обществе. Чем мы занимаемся? Во-первых, это пропаганда наших патриотических украинских национальных идей. Это работа с молодежью, военно-патриотическое воспитание молодежи. Мы считаем, что сегодняшние школьники, студенты должны вырасти теми людьми, которые будут любить нашу страну и строить нашу страну, за которыми наше будущее. Мы занимаемся активной пропагандой здорового образа жизни, спорта. Мы занимаемся поддержкой общественного порядка. Все это не просто слова. Мы открыли десятки залов по всей Украине. Проводим десятки лекций, тренингов, уроков мужества проводим совместные рейды по выявлению, по борьбе с различными незаконными антиморальными элементами в нашем обществе, которых в нашем обществе просто быть не должно. Все это показывает, что мы патриоты не только на словах, а и на делах, что мы реально боролись, боремся и будем продолжать бороться за нашу с вами страну. Но сегодня мы приехали к вам. Приехали на самом деле для того, чтобы рассказать вам у нас и попросить вашей поддержки. Донести до каждого из вас, что судьба Украины и будущее Украины в руках у каждого из вас. Только если именно каждый из вас не будет сидеть дома, не будет сидеть сложа руки, а будет что-то делать для нашего будущего, для будущего нашей страны, для будущего наших своих детей, тогда наша страна изменится. Появляется движение, в том числе и в вашем городе, которое готово брать в свои руки инициативу, готово брать в свои руки лидерство в этой борьбе, которое готово вести за собой наш народ и вести за собой нашу страну. Это Азовское движение. Мы призываем каждого из вас присоединяться к нам, в меру своих сил, помогать нам. И если хотя бы, если каждый из вас положит хотя бы маленький кирпичик в наш общий дом под названием Украина, тогда мы заживем по-другому. Тогда наше будущее реально будет счастливым, и все мы придем к нашей общей цели и нашей общей победе. Слава Украине! позывной сенсей это, это дали ребята ну кому-то надо воспитывать пацанов учить их я думаю день-два и эта машина будет на передовой я попал Азов, с ноября месяца занимаюсь волонтерством по ремонту боевой техники в разных частях. После того, как меня попросили, у ребят были проблемы в танковой воде, с танком, я приехал, решил эту проблему, в этой роте и остался. Поэтому я считаю, что я на своем месте, помогаю ребятам, учу их. Человека не заставишь, не вынудишь. Он должен помогать, это должно идти от чистого сердца. Это помощь. Всі біди у нашому житті від байдужих людей. Якщо вони вважають, що їх це не стосується, то в мене для них погані новини. Рано чи пізно це буде стосуватись кожного. Тут не потрібно всім воювати. Воювати є кому. Є люди, які не можуть в силу різних причин допомагати, підтримувати. Вірити, вірити в нас, що ми робимо спільну справу, робимо її з надією на майбутнє, заради майбутнього. Є люди, які в різних умовах під в снігу, фрогнуть, захищають нашу країну. Хтось захищає, а хтось просто відпочиває і навіть не замислюється над цим. Вся країна, всі люди повинні розуміти, що йде війна. Людина в Україні, яка живе, вона не є потрібна, вона зобов'язана розуміти те, що вона живе в країні, яку захватив окупант, скажімо, порушили кордони. Палят землю, убивают людей и идут дальше. Они не остановятся, потому что это бандиты. Ну, просто этим люди не понимают, что в один прекрасный момент может семьи не стать, или просто работы не стать, или голод начнется. Так. В общем, короче, эти все мальчики, которые здесь, это просто наши дети. Мы за ними скучаем, мы их любим. Он сегодня приходит утром, может поесть манной каши, а больше я могу его не увидеть. И кто мне будет говорить, что эти ребята каратели, наши каратели любят манную кашу. Наши каратели любят сладкий творожок. Они любят торты и булочки. Они любят сладенькое и хотят чувствовать себя как дом. Вот в чем вся проблема. Доброе утро, приятного аппетита. Сразу приехали как волонтеры, но потом начали работать здесь поварами. Просто сюда они приходят на кухню к нам. У них такая как отдушина, они да, как приходят домой. Если кто-то этого не понимает, допустим, вот ты приезжаешь, где-то сидят люди, отдыхают там в кафе, ходят по магазинам, они не понимают, что рядом с ними где-то идет война, идут военные действия, что эти мальчики, они дети. Независимо, сколько им лет, они дети. У них у каждого есть мама, папа, семья, там, Жены, дети. И каждый хочет домой. И каждый хочет, чтобы у мира покой. Все, больше они ничего не хотят, эти дети. Они хотят, чтобы нигде ничего не взрывалось, чтобы видеть, чтобы их семьи спали спокойно. Вот и все. Ну, а що видумувати козаків, якщо козаки рядом? Малюванням -то це я давно займаюся. І трохи в цьому, в цьому ділі ну, щось і при І все наша позиція там в районі Гранітного, там, де наш пост, далі там село, де, яке окупували російські війська. Ну, Це козак відбуває покарання, так як у нас зараз на соляні за свої якісь проступки, от, прикований цепом до дрючка, сидить, рука порваний, куря люльку і думає, от що це вчора це було. Прикували його за дібош. Це ось те що портрет побратима. Те, що я не видумую з голови якісь суміжні образи беру конкретних людей, які зараз. От. Думаю, що кожні, кожні 100 років має хтось зійти воювати проти цієї орди. Я думаю, що ну, от запад нам поможе. Кріпіти, за границя з нами. От, Вони глибоко стурбовані, все буде добре. Та все буде, все буде добре. Треба робити свою справу. Воювати, значить воювати. Не треба ждати якихось ой, нас б'ють, що робити. Значить, так будемо воювати. Сили є, все буде нормально. А вы еще это если что. Раньше мы вывозили людей, потом мы просто были, да, всем, кем, кем угодно можно было. Ты этим живешь все 24 часа в сутки. Нет у тебя личного времени, нету свободного времени. Одни мысли только об одном, и так вот на протяжении года. Начиналось все с того, что мы ездили вообще туда, куда просят. Вы вот позвонили, позвали, мы приехали. Если позвали во второй раз, мы приехали и во второй, и в третий, и четвертый. У нас говорят, что эту войну на самом деле выиграем не мы, не тем выиграют небайдужие люди. Огромное им спасибо. Храни Господь Господь таких людей и получается яркая такая вот граница, проходящая между нами и теми людьми, которые живут обычной жизнью. Они вправе жить обычной жизнью, а мы вправе там жить вот той жизнью, которую мы выбрали. Но для нас очень тяжело воспринимать, там, допустим, было летом, когда мы приезжали из зоны АТО, мы видим вот это вот все, и когда ты приезжаешь в Харьков, а там люди просто возвращаются с пляжа или откуда-то где-то сидят в кафе, Ну, в голові не укладывалось. От вообще от все как-то резко. Тут тяжело как-то було. До нас приїжджали волонтери з севоно-франківської області, привезли малюнки дитячі і там був один лист, один лист від дівчинки Олесі. З другого А-класу Делятницької школи. Там не було листа, не було нічого, але в конверті лежало 10 гривень. І написано для бійців АТО. Цей конверт не ми прикріпили в нашій столовій і написали наш талісман. І Так на, на нього дивимося і... і розуміємо, навіщо ми тут, навіщо ми воюємо раді наших дітей, раді наших сімей. Ради нашего больну тела. Приходят люди разные, даже разного возраста. Пацаны по 18 лет, по 19. Приходят э, мужчины, взрослые 55, даже 60 лет. И говорит могу ли я быть полезен чем-то в войне. Любому человеку, который готов помочь, найдется применение. Мы ценим, любим и понимаем патриотов. Мій корінь. Закинув п'ятий курс і, і поїхав сюди. У мене немає прав. У мене просто є досвід керування автомобілем. В один момент просто треба було водія сісти за руль і поїхати. Сів і поїхав, зрозуміло, що можу їздити в будь-яких умовах. Такі. Так і сталося. Я перший раз боявся їхати на бойове завдання. Коли тільки приїхав сюди, мені було е, лячно. Після того, як я успішно звідси виїхав під мінними бомбьошками на своєму джипі, я зрозумів, що не, так, не такі страшні вовки, його малюють. Це для того, щоб. Такі розрух, як ми бачимо ззаду, не були в мене вдома. В принципі, на війні кожні руки є на ціну золота. Чи ти простий механік, чи ти простий водій, чи ти простий відеомонтер, чи ти просто будівельник. Ну, кожна людина має свої функції, яка вона виконає, не бути байдужими. что будет хорошо, наступит мир и ничего не делать, но так не будет. Я пришла после 24 января, после обстрела на восточном, я поняла, что надо идти и делать, помогать. Вот я плиту, это штаны от маскировочного костюма. Есть еще вот рубашку. Дуже потрібні для війська, для снайперів, це життя наших хлопців, хто захищає Україну, фактично. І дехто закривається, мене не стосується, по мені не бомблять, значить, це далеко від мене, воно мене цікаво. Але є такі люди посидючі, як ми, ми займаємося цим. Ми думаємо, що я повинен зробити абсолютно все, забезпечити абсолютно всім, про що попросили. А раз я не можу забезпечити всім, значить я не буду робити нічого. От це така типова психологія людини, яка так і не стає волонтером. У кожної людини є своя зброя, і якщо музикант користується пошаною бійців, то краще він буде приїжджати їх підтримувати своєю піснею. І на блокпостах, і там ну, в різних екстремальних умовах інколи там і в Дебальцево, в Київці сиділи, співали під час повітряної тривоги. На жаль, от е, байдужість в нашій історії і зрадництво в нашій історії це головні причини, чому ми досі фактично виборюємо свою державність, а не є однією просто з найуспішніших країн світу. Головне просто мати спільну мету. І всіма гуртом її досягати. Хочу представить вам Андрея. Он будет заниматься гражданским корпусом АЗОВ, Тут у вас в городе Пятихатки. Сейчас э, все, кто заинтересовался, все, кто хочет, подходите к нам, э, можете записываться, оставлять свои контакты, спрашивать, чем каждый из вас может быть полезен. И знайте, что наше будущее в наших руках. Слава Украине!